Да. Ну, пожалуйста, А ну. кто-то упал прямо. Это Прокрутите и остановитесь. Я съемку делаю. Прокрутите и остановитесь. У вас груз падает, девочки? Нет. Нет. За счет чего? Покажите. Из-за того, что вот это... Теперь покрути. Так, о, спустились. А теперь прокручиваешь, они не падают? Нет, они Не падают. Почему? Потому что... это собака. Отпусти храповый механизм, пусть раскрутится. Где храповый механизм? О, а ну еще раз. Мы ж учимся с храповым механизмом работать. Во, отпусти храповый механизм. Ну ты ж...